человек уверенный в себе. Человек, который уверен в себе, он не агрессивен. Агрессия же есть страх. Вот это словесная агрессия по отношению к другому. Все, пиздец. Намазали вот этим вот. Ты чё, еблан, что ли, блядь? Ебучий, блядь, ебать ебланище, тупорыло. Identified objects moving forward. I'll be sure Congress discuss their policy parameters when they're completed. Notify the prosecutors that I would like them to take that step. At 37, Buttigieg has so far succeeded. Опа. Пиздос, блядь. Видно. Прям на глазах. Есть. Follow. 前方限速摄像，限速60。
front of me. My enemies have tried it. You won't get it tonight. 'Cause I can fly. I can fly. Все пиздец. Ебучий случай. Блять. Все нахуй. Еще трактор-то сзади. Все, скамейка уебалась.